Костер. Осень высветлила дали, скоро дождиков пора. Сорняки, посохнув, стали пищей нужной для костра, и огромный сено-ворох весело, легко горит, вспыхивает, словно порох, брызжет искрами, гудит. Каждая трава свой цвет в пламенный узор вплетает. Мой костер, как самоцвет, красотою расцветает. Быстро прогорел костер, много жара, много пыла, и оставил мне ковер уголечков неостылых. Только я коснусь углей, и огонь в них оживает, переливами огней, как сокровище, сверкает. Я и ночь, на коврик жаркий, смотрят звезды, месяц яркий, слышен только плеск реки, догорают угольки. Я уснула сном ребячим, свет любви явился мне. Все проблемы, неудачи сжег костер в своем огне.